Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ни хрена себе. Вот такой у нас сегодня фейерверк. Танек. А я сфоткаю сейчас. Гори, гори, мало. Нормально горит. А на той стороне? А на той стороне нет огня. Почему на той Есть, стороне есть. нет Ну, огня? потому что так вот он начал. О, все, началось. Слушай, а траву мы не зацепим. Ты полила здесь все? Я вокруг полила, да. Можете вот так как-нибудь боком. Я вас сниму. Давай. Ну что, давайте ваш ритуал. У тумба-юмба, тумба-ба. А, ты видео снимаешь? Я видео снимаю. говорю, фотку. Зачем? Фу, какая фигня полетела. Ё-моё. Это знаешь что? Эти насекомые сейчас будут. Саша, отойди. 16 мая 2019 года. Все насекомые прям летят на это. Фонарик выключи, что ли? Выключи. Да нет, нет, там вот красное. Вот, все. Текучая резина. А это ж там зарядка на нем. Вот такой вот костер. Луна. Луна. Костер прям так что-то не на шутку горит сильно. Да сейчас должно вот это все вот сгореть, вот что мы налили. Да, что-то там долго горит, но какие прям, смотри, какие везде. Смотри, Ну у как тебя же далеко полетел. есть чем это затушить. Ну, наверное, до хрена плеснул. Да я бы не сказал, но... Ты же обложил камнями, облила же. Дальше не пойдет. А где ведро? Ведро вон с той стороны. Сейчас, блядь, не честник как. Просто разжигать нельзя в этой зоне. Я вообще-то в комиссию хожу. Меня первого, как зло. Огоньки, смотри, как летят. Ага. Снимал? Чу. Смотри, как летят. Ну, какая-то прогорать начала падать. Саш, не подходи близко. Не, вот оно по бокам где-то не плеснуло, оно видишь, как горит потихоньку. А там оно горит, потому что ты сильно плеснул. Ну, он должно выгореть же это все. Да и все. Ну вот он, кажется, меньше стал. Да, кажется, меньше стал. И вон там наш штаб. Просто